Друзья, здравствуйте! Мы с моим другом Евгением сейчас находимся в северной части Республики Латвия, город Лимбажи. И сзади нас прекрасный красивый храм, посвященный Преображению Господня. И вот историю и некоторые нюансы этого храма нам расскажет друг Евгений. Добрый день! Община этого храма была основана в 1822 году, а сам храм был освящен в 1903 году. На колокольне этого храма находятся 2 благовестника, 3 подзвонных и 3 зазвонных колокола. Все колокола находятся с момента освящения храма. Я думаю, что всем нам будет интересно послушать творчество Евгения, который является здесь старшим звонарем. Но при этом, безусловно, мы должны сказать, что красота этого храма, красота прилегающей территории, это все сделано благодаря усилиям и благословению Преосвященнейшего Иоанна, епископа Елгавского, являющегося настоятелем этого храма. Ну что, Евгений? Проследуем!